тихо и уютно зимой в деревне. Горит камин, можно помечтать, почитать или заняться своим любимым делом. Зимой и поздней осенью свободного времени предостаточно, особенно вечерами. Вот и сегодня, наконец-то, у меня дошли руки до старых детских советских игрушек. Ведь в наш дом деревенский вся наша семья свозит все ненужное, благо место позволяет. А я все это сортирую, устраиваю, раздаю, дарю, храню, в общем, пристраиваю как могу. И сегодня я провожу ревизию детских, советских, когда-то моими детьми и внуками любимых игрушек. Принесла корзину, распаковала, нахлынули воспоминания. Игрушки из детства старые, добрые. Каким-то из них уже лет 40-50. Не антикварные, не дорогие. Они представляют ценность только для человека, в чьих руках они побывали в детстве. Подумай, что с ними можно сделать. Может, внуки подрастут и захотят посмотреть, в какие игрушки играли их родители. А может, сами родители захотят поностальгировать и вспомнить свое счастливое пионерское детство. Эти игрушки, мишки, зайчики, добрые, настоящие, они начинали свою воспитательную и образовательную функцию задолго до того, как ребенок начинал ходить, говорить, и сопровождали его почти до школы. Сегодня, мне кажется, эти игрушки становятся таким же артефактом, как вышивки, старое советское стекло, все эти черепки, утюги. Это наше советское прошлое. И загадочная русская душа старается найти доброту, красоту и гармонию во всем. Даже, казалось бы, в таких неказистых, дешевых детских игрушках. Сейчас уже нет тех заводов, где эти игрушки когда-то делали. Их много делала Украина. Да и не нужны они сейчас. Современные дети играют в другие игры. Но, мне кажется, придет время, когда эти игрушки заинтересуют и коллекционеров. За ними будут охотиться, их будут собирать. Так что я их сейчас разберу, постараюсь по годам, очень интересно узнавать, к какому времени какие игрушки относятся. Упакую и оставлю до лучших времен.